В общем, ребята, смотрите, нашел я причину, почему гудит катушка при вращении шпули. Дядя Гена, Геннадий Трофимович, на Русфишинге свел это все к некачественному когвиллу, к шестерне привода лесоукладчика. В общем-то, он прав, в принципе, но к самой шестерне претензий нет никаких. Причина в регулировке крышки относительно рамы, потому что когвилл, шестеренка, закреплена на боковой крышке. Вот видна ответная часть заклепки, вот она, которой, вот это, на которой закреплена шестеренка. Короче говоря, я ослабил эти винты крышки. Вот их три. Один, два и вот это третий. И под этот винт наугад, просто наугад, подложил под этот винт. Начал немножко так крышку шевелить и крутить при этом. Под этот винт я подложил, сколько тут? Вот такие стикеры бумажные. 4 штуки получается, вот сложенные вдвое. И смотрите. Практически тихо. При этом, что я уже зажал. То есть, возможно, надо и четвертый подложить. Я к чему это говорю? Что вопрос может быть решен регулировкой. Там под крышкой стоят синенькие втулочки. Вот на втулочку надо положить шайбы. И вопрос будет решен. Все тихо. Еле-еле слышно. Но я бы сказал, что уже практически идеально. Тихенько.